Друзья, привет всем. Ну что, пришла к нам непогода. Вчера ушел на работу. С вечера так моросил дождик небольшой. Ну а потом поднялся такой ветрюган. Это не передать. Там и деревья поваленные у нас есть. Это вот, наверное, с Крыма, из Турции к нам дошло. И ветерок юго-западный. Вот как раз оттуда. Сейчас ветерок подстих. Ночью выключили свет. Ну, в общем, беготня была всю ночь. Я домой пришел, чайку попил и лег поспать. После ночи 3 часика поспал. Проснулся. Свет уже включили. Вот, и сегодня занятия в школе отменили. Внучечка дома. Не знаю, с чем это связано. Может, из-за того, что котельная стояла, света не было. Холодно. В общем, такие у нас дела. Дунул ветерок хороший. И с работы шел, там дерево, смотрю, поваленное есть. Я думал, в школе там на спортзале только перекрыли крышу. Унесло там что-то, смотрю, на крыше подняло. Это планки ветровые. Все унесло. Все валяется на земле. Ну, в общем, беды. Вот он опять вот дует. Ну, сейчас уже не так. Это вообще ни о чем. Такой ветерок. А то, что было утром, я шел без камеры и снимать не стал. Не захотел. Уставший был до такой степени. И вымокший весь. Бегал там по территории. Промок. И подустал. Так, ну что. Хочешь, не хочешь, а нужно идти работать. О, Мурка в доме. Федечка, давно я тебя не видел. Где ты был, а, Федя? Где ты был, мой красавчик? Где ты был, мой красавчик? Так, все. Замешиваем растворчик и работать. Работу никто не отменял. Так, раствор я замешал. Померил, раскинул кирпичики, 3 ряда остается. Сейчас мы этот ряд доложим, кинем просечку, или как называют правильно, кладочная сетка. У нас называется она просечка. Это сетка, знаете, с чего? Это гвозди делают, шляпки, на шиферные гвозди. А вот этот отход, его продают. Чтобы в металлолом не выбрасывать, его дороже продать так. И вот она. Отдельно у нас, она есть сетка кладочная, ну, у нас вот такой все пользуются. Вот. И мы сейчас все это дело доложим.
Так, все. Сцепились с той стенкой. Сейчас последний рядочек. Так, не хватило растворчика на маленькую половинку. Ну, замешивать я не буду. Замешивать не буду пока. Так, дальше. Сегодня в плане еще что у меня? Уже вечереет. Так, нам нужно... А здесь свет отключен у меня. Так, нужно что? Сейчас здесь пройти пылесосом. Вот это все. И здесь под шпалой все пропенить нужно. И здесь. Сейчас нужно убирать кирпич. Я его прям так расставлю сюда весь. Чтобы убрать эту доску. Ну, не. И все пропенить. Алена тут убирает и говорит, иди скорей. Какая луна. На балкон выхожу. Посмотрите, друзья, видно вам, да? Какой и низко висит над землей. Прям гляньте как. Я в шоке. Так низко никогда не видел луну. О, класс. И время еще видно. Облака вот и видно вам, да? Какие-то розово-черно-серые. Плыл. И луна. Луна вообще. Ну класс. Так, ну вот, что тут. Доложил стенку. Здесь все убрали, приготовили, запенили. Завтра будем сетку, просечку разматывать, влаживать и ложить. Кирпича тут наряд у меня есть. И донесу потом еще. Алена пылесос чистит. Пойду мусорок вынесу. Вон отсюда видно луну. Поднимается выше. Хотел ту камеру, которая с зумом у меня. Но она села. Поставил, сейчас включил заряжать. Цветочек мой. Включил заряжать. Сейчас сниму луну. Прям наеду хорошо. Хочется снять поближе ее. Там тучи. Там дальше вообще у нас вот прояснилось. А там это вот в Украине уже. Идут тучи темные. Ну, ветерок стих у нас. Вот к вечеру ветер стих. Есть так немножко, остаточно, но стих. А просушивает прям здорово.
У нас на 3 декабря висит плюс 11. Висит плюс 11. Так, ведерочки. Пусть стоят. Переноску убрать, чтоб дождик, если пойдет, чтоб не залил. Ну и все. Будем закругляться на сегодня. О, гляньте, там какое небо вообще. О, какие тучи. Солнышко уже присело, село солнце. Петрович, иди сюда, иди поздоровайся. Иди поздоровайся. И паренек. Ох ты, парень, красавчик. Красавчик. Все, говори всем пока. Всем до завтра. Все, друзья. Всем пока. Здоровья, мира и добра.